Всем привет, зрители моего канала, и мы продолжаем играть в игру Злостный сосед или какой-то мерзкий сосед. Ну, короче, вы все знаете. Соберем ништяки сегодняшние. Пойдет, ладно. Так, ну и давайте непосредственно приступим к игре. Так, что у нас сегодня? Сегодня у нас... О, что у нас там? Ага, какой-то пожар, ладно, и это, походу, последнее. Ну, в этой главе. Давайте ее быстренько пройдем. Так, давай, загружаем. Видео, как всегда, смотрим. Ну и начнем. Побежали в гараж. Нам там кое-что надо взять. Сейчас возьмем. А взять нам надо... Вообще, нам надо слить бензин с машины для камина. Так, пассатижи, шланги и канистра. Так, берем канистру и пойдемте к машине, пока он не видит. Открываем. И сливаем. Так, сейчас наполнится. Наполнилось, берем. Так, и нам нужна ножовка. Так, палево. Нет, нормально, прошел мимо. Так, а вот теперь я что-то маленько не понял. Была же ножовка. Твою мать. Странно. Ну была же тут. Так, ладно, что-то не то. Давайте, конечно, побегаем, поищем ее. Может, она где-нибудь еще есть? Так, здесь. Ну ладно, пока уж... Чего? Спалили, валим. Так, ладно. Пойдемте поищем ножовку, может, она где-нибудь на другом этаже есть. Посмотрим, сходим. Так, тут есть комната барахолки, так что сейчас зайдем туда, посмотрим. Печально, но тут тоже нету. Печально. Ну ладно. Так, тут не было, давайте дальше смотреть. Так, тут тоже нет. Может, в спортзале завалялось? Тоже нету, странно. Так, ладно, смотрим дальше. Пусто, ладно. Тут-то. Тоже. Так, ну и чё, куда еще сходить-то? Тут подвальчики, сейчас посмотрим. Так, не туда, сейчас, подождите. Открываем. Так, и что у нас в подвале? Так, ладно. Тоже ничего, печально. Так, где еще посмотреть? Можем посмотреть на улице. Может, в этом сарайчике есть пристроим? Сейчас сходим туда, там посмотрим. Закрою дверь. Меньше палева будет. Так. Ну и пойдемте, сходим туда.
Тут еще где-то подвальчик есть. Сейчас заглянем в подвальчик, посмотрим, что там, а там... Да? Тоже пусто, облом на обломе. Ну давайте еще куда-нибудь сходим, посмотрим, еще в сарай. Зайдем. Так, ладно. Дрова возьмем. А ножовки до сих пор нету, ладно. Ладно, пойдемте дальше. А как так-то? Она была же там, я видел. Ладно, ничего страшного, зайдем сюда. Тут нам надо взять парочку вещей. Так, это взял. И давайте пойдем на... Что, не зайдет или зайдет? И нам надо в ту комнату пройти. По сути, вот, мы должны разжечь камин. Сейчас дровишек. Спички. Слить масло и вот подпилить эту табуретку. Но подпилить нам ее нечем. Так что... буду продолжать поиски. Может быть, и даже найду. Нет, тут тоже нет. Ах ты. Ну ладно, мы сюда проиграли. Предлагаю сделать, сразу зайти в меню главное и купить там. Так, давайте сразу купим ножовку. Так. Да, ножовку возьмем. Даже если она появится, то лишней не будет. Так, давайте. Так, секунду, что-то не то. Чё? Так, ладно, нажалось, извиняюсь. Так, давайте выберем опять это же задание выберем. Так, подождем маленько. Так, ну и давайте еще раз глянем видосик. Ну и начнем. Ну, если ножовка появилась, то хорошо. Если нет, тогда возьмем свою. Ну и так далее. Так, ну ладно, давайте начнем. Опять надо слить бензин. Так, а что, где он ходит? А нет, ушел, все нормально, я думал, просто он сейчас... Да что такое-то? Просто я думал, сейчас в машине выйдет, а он... Побрел... А, он на другой стороне, ну все нормально, ладно, давайте... Сливать, надеюсь, он нам не помешает. Так, есть, одно выполнили, давайте пойдем к следующему и выполним. Так, ножовки нет, ладно, мы не зря купили, хорошо, и давайте... Пойдем собирать остальное. Так, сейчас зайдем в сарайчик, заберем дрова. Если, конечно, нас никто не поймает за это время. Так, дровишки взяли. И сейчас забежим на кухню, возьмем спички и масло и пойдем делать пакость.
Сделаем пока сейчас. Так, ладно. Вроде он на втором этаже. Можем спокойно делать свои дела и... Так, спички. Есть спички, масло. И валим делать косяк. Да, пока он там качается, мы сейчас быстренько все организуем. Так, есть дровишки, спички. Так, где пила? Ага, вот пила есть. Давайте подпилим. Ну и все, валим на улицу. И ждем наших приключений. Так, ладно. Так, и закрываем. И ждем. Маленько подождем. Ждем и ждем. Все, он улетает. Журнал, на обложке журнала какого-то попали. Ну ладно, так. И что еще тут есть? Сейчас прогрузится и какие-то ништячки еще. Ну так, отлично. Так, почему нету дальше? Так, ладно, вернемся. Не понял. Глава закончилась, а следующая не открылась. Попробуем открыть. Да фиг. Ладно, давайте так, если будет много... Короче, дальше играть не будем. Если откроется, продолжим. А вы подкидывайте следующие идеи. Не, на этом все. Всем пока-пока. До новых встреч.